Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия Лайв», проект «Мой доктор». С вами Иван Луцкан. Генетика всегда казалась наукой загадочной и даже мистической. Врачи будто бы делают предсказания. Сегодня мы разберемся, почему необходимо делать генетический скрининг при планировании беременности, как образ жизни влияет на гены и зачем знать медицинскую историю своей семьи. Об этом и не только мы поговорим с нашим гостем, врачом-генетиком Евгением Топыевым. Добрый вечер, Евгений Викторович. Добрый вечер. Опять погружаемся в специальность, да? Да. С учетом того, что нас смотрят обычные люди, и для них все-таки врач-генетик – это некая загадка. Вот чем же занимается все-таки врач-лабораторный генетик? Конкретно вот мы, лабораторная генетика, мы занимаемся диагностикой наследственных заболеваний, наследственных врожденных заболеваний в условиях лаборатории. То есть у нас лабораторная генетика представляет из себя, вообще вот в лабораторной генетике используются, наверное, все возможные методы, технологии, которые можно применить к исследованию жизни. Вот если описать один день из вашей жизни, вот с чего начинается? В 8 утра, вы, и дальше продолжайте. Ну вот, с чего начинается наш день, типичный день. 8 утра или там 8:30 утра. Во-первых, как и все, наверное, работающие люди, день начинается с банальных вещей, общих для всех, наверное, как проверка входящих писем, там что-нибудь могли там с других регионов коллеги написать, там с Москвы что-нибудь, там с Питера, там, потому что мы сейчас же работаем по программе расширенного неонатального скрининга, активно общаемся с головными учреждениями. Потом смотрю, какие назначения ко мне поступили, что с ними делать, что назначено клиницистами, потому что наш медико-генетический центр состоит из двух крупных отделений. Это консультативное отделение, где сидят врачи-клиницисты, которые непосредственно принимают пациентов, и лаборатория, где работаем мы, лабораторные генетики. Вот смотрю, какие у меня поступили образцы на исследование, что с ними делать, какие исследования назначены. Образцы чаще всего поступают какой материал? Кровь? Или образцы, как правило, у нас ткани? поступают кровь как в жидком виде, как вот берут для обычных биохимических анализов в больнице, в пробирках, так и от новорожденных поступает кровь на сухих пятнах крови, в виде сухих пятен. Обычно это называют пяточкой в народе. Угу. Вот, кстати, о новорожденных. Вот с этого года в стране запущена программа расширенного неонатального скрининга, согласно которой каждый новорожденный обследуется теперь уже на 41 наследственное заболевание вместо 5, как было раньше. Вот с этого года. Угу. И, как правило, любое лабораторное исследование начинается с так называемой пробоподготовки. Например, из крови надо будет отделить сыворотку путем центрифугирования. Если назначено молекулярно-генетическое исследование, то из крови то же самое мы выделяем ДНК, дезоксирибонуклеиновую кислоту. То есть это носитель всей информации о живом организме, о всех наших внешних признаках. И вот с ней уже проводятся дальнейшие исследования. Потом что? Запускаем, проверяем аппаратуру. Аппаратуры у нас сейчас очень-очень много, потому что используются абсолютно все возможные методы. Как биохимия, так и молекулярно-генетические методы, так и цитогенетика. А с вводом расширенного скрининга еще и сейчас начали подключаться методы уже аналитической химии. А вот сколько в среднем длится одно генетическое исследование? Генетическое исследование, длительность зависит от того, что это за исследование. Некоторые исследования проводятся вплоть до недели, потому что само выделение ДНК занимает 2 дня. Потом еще дальнейшие этапы подготовки образцов, и само исследование в целом может занять вплоть до 1 недели. Угу. А вот как часто, судя по тем анализам, которые вы видите, к генетикам обращаются пары? Когда планируют детей или уже когда известно, что девушка находится в положении, и уже тогда идут сдавать анализ? Если семья знает свою историю, что у них есть некоторая отягощенность, а у нас в республике это довольно-таки часто встречается, к сожалению, то они могут обратиться и заранее. То есть их могут направить как с поликлиники по месту жительства, так и они могут обратиться с самообращением. Угу. И еще у нас сейчас работает программа
пренатального скрининга с 2012 года запущена, согласно которой первые 3 месяца беременности, то есть в первом триместре беременности у мамы берется кровь, и она обследуется на 2 гормона, которые выделяются плацентой. Это у нас называется ПАП-А и бета-ХГЧ, хореографический гонадотропин человека. Определяется концентрация этих гормонов, потом берутся данные УЗИ. Ну, наверное, многие слышали про такие вещи, как ТВП, там, например, толщина воротникового пространства или длина носовой кости, те, кто вот эти скрининги проходили. Потом эти данные все вносятся в специальную компьютерную программу, и тут уже вступают еще одни методы диагностики. Это уже такие вот расчетные компьютеризированные методы, по которым, согласно результатам биохимии и ультразвукового исследования, вычисляется риск рождения ребенка с нарушениями лицевого черепа. Да, с врожденными пороками развития. Там. Ну, мы знаем, что у человека в норме 46 хромосом, а если из этого набора чего-то будет больше или чего-то будет не хватать, то обязательно будет патология. Например, наверное, многие знают, что такое трисомия по 21-й хромосоме. Это в обиходе называется синдромом Дауна по имени автора, англичанина, который впервые описал этот синдром. Ага. И вот, например, по пренатальному скринингу формируется группа высокого риска. То есть то, что мы выявили высокий риск, это еще не говорит о том, что это именно диагноз. Это не диагноз. Это только направление на дальнейшее, более углубленное исследование. То есть уже берутся плодная ткань, то есть это называется инвазивная пренатальная диагностика, сокращенно ИПД. Уже конкретно исследуются ткани по клетке плода, плодный материал, и уже там смотрятся с другими методами, то есть подключаются молекулярно-генетические методы и методы цитогенетики. А цитогенетика — это у нас уже просмотр хромосом, непосредственно хромосомного набора под микроскопом, в том числе также, естественно, тут не обходится без компьютеров, без сложных аналитических программ, которые обрабатывают информацию. И вот уже дальше вот этими вот методами уже либо подтверждается, либо исключается наличие каких-либо врожденной патологии. Ага. Вот по поводу мутаций, да, которые позволяют выявить генетический скрининг, который проводят в поликлиниках. Ну вот затронули уже по поводу перинатального скрининга, да? А кроме этого, что еще можно выявить? В принципе, при молекулярно-генетические исследования, они подразделяются как на целевые, то есть направленные на конкретные мутации, которые наиболее распространены в этой популяции. Вот как раз вот в Якутии с этой целью проводится пилотный проект молекулярного скрининга беременных на 10 широко распространенных в нашей популяции наследственных заболеваний. Это какие? Это вот как раз там вот вообще вот в России, вообще в Якутии широко распространены около 7 тысяч наследственных заболеваний. Их огромное количество, и эта информация все растет, увеличивается. Вообще вот генетика — это одна из самых, наверное, интенсивно развивающихся областей медицинской науки. И если заниматься генетикой, то становишься вечным студентом. Учишься, постоянно учишься. Иначе в этой сфере работать становится невозможно. Объем информации растет. И вот каждый год открываются все новые и новые наследственные заболевания. Или наоборот, вот давно известным заболеваниям открывается наследственный компонент. Они у нас оказываются наследственными. Например, это вот часть сердечно-сосудистых заболеваний, по части онкологии уже открыта наследственная предрасположенность. Ну вот, наверное, уже в прессе слышали про такое люди, наверное, уже, да? Мы уже слышим в прессе про такое, что кто-то уже вот из известных таких людей превентивные операции делал уже, за рубежом была такая информация. Вот у меня как раз и вопрос возник в продолжении того, что вы сказали, по поводу того, что передается из поколения в поколение. Ну, с учетом того вашего опыта работы уже в генетической лаборатории, вот отслеживали ли вы, что да, вот этот человек обращался, брали материалы у его родственников, выяснялось, что у них схожие типы генов именно по этому направлению, и у того человека развилось то же самое заболевание? А у нас вот как раз
уже лет 20 ведется регистр наследственных заболеваний, то есть в нем фиксируются все пациенты, которые обращались в наш центр, тогда, когда еще он был консультацией. В регистре фиксируются все его данные, в том числе родословные, и по которой уже происходит отслеживание, мониторинг наследственной патологии. То есть этим у нас занимается специальная группа мониторинга. Мгм. А вот ведется вот такой углубленный мониторинг, отчетность по всем этим заболеваниям. Все ли наследственные заболевания можно выявить на этапе детского возраста, Ну, сейчас вот, которые, возможно, проявятся потом, но уже есть к ним предрасположенность? ну вот, например, вот конкретно скрининг вот нацелен на то, что на выявление заболеваний, которые можно лечить. И вот эти вот 41 заболевание, которое вот сейчас по наследственному скринингу исследуется, то есть по неонатальному скринингу исследуется, они туда попали только именно потому, что к ним есть методы лечения. Например, не хватает какого-либо фермента, производится фермент-заместительная терапия. Мгм. Либо корректируется питание. Например, вот насчет фенилкетонурии, такой вот бытовой пример. Мгм. Если взять, например, какую-нибудь упаковку продуктов, например, бутылку газировки, там будет написано, что не рекомендуется для лиц, Больных страдающих цветов. фенилкетонурией, потому что практически все продукты природного происхождения содержат аминокислоту фенилаланин, которая вызывает проблему у больных с фенилкетонурией. Поэтому их приходится переводить на специальную диету, в которой исключен этот фенилаланин. Тогда токсическое влияние на нервную систему будет исключено. Если пациент будет придерживаться именно этой диеты, то у нас есть шансы предотвратить инвалидизацию. А вот вы изучали, может быть, в силу своей специфики работы, какие генетические заболевания распространены в целом мире, в России и у нас в отдельно взятой А вот Якутии? в Якутии как раз вот в силу исторических причин у нас распространен ряд наследственных заболеваний, которые даже присущи только нашей популяции, возможно. Вот, например, это синдром нанизма, вот, например, он как раз открыт был якутскими специалистами. Мгм. Либо Для наших зрителей, кто не Да, вот знает, он. чем проявляется этот синдром? синдром нанизма, он проявляется низким ростом. Мгм. Вообще вот наследственная и врожденная патология у нас вот в обществе широко известна с древних времен, и она даже отражается в фольклоре. Есть даже отражение этих патологий в фольклоре. Например, там русалки, вот, например, или вот то, что называется, например, можно услышать такие вещи, что было там какое-то родовое проклятие по мужской или женской линии. Это значит уже, эта речь идет, скорее всего, о наследственных Генетическое заболеваниях, которые проклятие. сцеплены с полом. Мгм. Вот такие вот интересные вещи бывают. Мгм. А еще какие заболевания, кроме нанизма? Вот НЦЛ-1 заболевание есть, например, вот нейроидный липофусциноз, то есть поражение нервных оболочек. Либо есть еще ряд заболеваний обмена, которые присущи, широко распространены в нашей популяции. Например, та самая фенилкетонурия достаточно распространена, муковисцидоз распространен тоже. Он у нас выявляется они как раз у нас выявляются на неонатальном скрининге. Ну вот опять же, если судить по направлениям, да, которые приходят, с какими проблемами чаще всего обращаются якутяне в генетику? Как правило, если вот они обращаются сами, то, зная историю своей семьи, то есть если семья отягощенная обращается, либо их направляют с поликлиник для исключения какого-либо наследственного заболевания, если есть подозрение. Либо вот если они попали в группу риска по каким-либо скрининговым программам. А вот что делать парам с высоким риском передачи наследственных заболеваний детям? А таким парам надо обращаться в медико-генетический центр, консультативное отделение. Республиканская больница номер Да, 1. республиканская больница номер 1. Вот там их проконсультируют наши специалисты. Навсегда ли наличие плохого гена вызывает заболевание? Или все-таки есть понятие, понятно, из биологии, из курса мы помним, рецессивный доминантный признак? Если вспомнить из курса средней школы, то у нас есть как раз рецессивные доминантные признаки, и есть еще такое понятие, как мультифакториальные заболевания. Если у нас заболевание рецессивное, то носитель, пока он не будет исследован или не принесет потомство, встретив еще одного носителя, больное потомство, об этом не узнает.
Если доминантное, то он заболеет обязательно, если признак будет доминантным, то есть от слова доминировать. Всегда ли? Но это уже получается законы наследственного распределения, то, что вот как раз изучается в курсе По биологии, общей когда мы считали, там, какой признак больше рецессивный, задачки по биологии. Законы были. Менделя, вот эти вот все эти. Ага. И есть еще такое понятие, как мультифакториальные заболевания, то есть заболевания, которые будут, проявление которых будет зависеть от факторов внешней среды. От питания, от образа жизни пациента, от каких-либо внешних факторов среды, там, вредности каких-либо производственных. Вот как раз я сейчас занимаюсь кандидатской диссертацией, и у меня идет тема недостаточности альфа-1 антитрипсина, и это заболевание как раз является мультифакториальным. То есть пациент может жить без никаких проявлений, если он не столкнется с какими-либо вредностями, которые поражают его легкие. Ага. А в чем разница между наследственным заболеванием и наследственной предрасположенностью? Предрасположенность — это как раз вот у нас речь идет о мультифакториальных заболеваниях, то есть человек именно предрасположен к заболеванию, то есть в зависимости от факторов внешней среды у него может как проявиться заболевание, так и не проявиться это заболевание. А заболевание — это уже выставленный диагноз. Да, заболевание — это уже, естественно, да, это уже соответствующий диагноз. Можно ли узнать заранее, заболеет человек с наследственной предрасположенностью или нет? Это уже зависит от того, фактически, это будет во многом даже зависеть от самого человека уже. То есть сможет ли он избежать этих факторов внешней среды, которые могут привести к проявлению его заболевания, либо нет. Угу. Лечат ли наследственные заболевания? Если да, то как? Вот как раз, как уже говорилось, заболевания, которые включены в скрининговые программы, они лечатся. То есть суть скрининга в том, чтобы назначить соответствующее лечение и предотвратить инвалидизацию пациента. Сейчас вот еще интенсивно развиваются технологии генотерапии, геномного редактирования. То есть сейчас вообще перспективы лечения наследственных заболеваний хорошие у нас. Очень часто в фильмах показывают героев с различными сверхспособностями. Да. Говорят, вот это мутанты, да, люди Икс. Да? Вот есть ли история, случаи, когда сверхсила? В реальной жизни, например, что это может быть? Например, пациент, человек с синдромом Марфана, у которого высокий рост и длинные пальцы. Он может стать, в принципе, неплохим, наверное, музыкантом. Там, или баскетболистом. Да, или да. Ну, там, например, там сможет нажать больше всего клавиш одновременно. Там. Ну и вот, может, Евгений, в завершении такой вопрос. А почему вы выбрали вот профессию именно лабораторного генетика? Что вас в ней привлекло? Ну, меня с детства, надо сказать, меня привлекала биология, науки, в общем, естественные науки. Но в то же время и, как оказалось, у меня есть и ряд технических навыков, а как раз вот в лабораторной генетике у меня все эти, как сказать, способности, что ли, они, можно сказать, реализовались. Потому что в нашей среде вот надо как раз требуется, требуется огромный багаж знаний. Надо знать как и биохимию, так и молекулярную генетику, так и все технологии, которые используются в лаборатории. Сейчас еще и начали мы пользоваться уже методами, как сказать, аналитической химии, уже пошла хроматография, масс-спектрометрия. Все это очень-очень сложное оборудование. И еще надо теперь, конечно, вот когда пользуешься такими сложными вещами, надо понимать, знать, как оно работает, как оно устроено. И поскольку мы находимся далеко от центра, далеко от центров технического обслуживания, от всех этих специалистов, то надо уже уметь решать некоторые проблемы самому, там, например, уметь общаться со всеми техническими специалистами на ихнем языке. То есть требуется как и, естественно, научные, так и химические, так и инженерные навыки. Там надо понимать уже в компьютерах, в электронике уже, в оптике. В общем, с учетом того, что генетика — это новая
ну, не совсем новое, но очень перспективное Это междисциплинарная штука направление. вообще Да. получается. Хочется поблагодарить вас за ваш труд, пожелать вам всего самого доброго, новых знаний, новых открытий, успешно защитить кандидатскую диссертацию. Я хочу напомнить, что у нас в студии был Евгений Викторович Топыев, врач, лабораторный генетик Республиканской больницы номер 1 Национального центра медицины имени Михаила Ефимовича Николаева. На этом выпуск нашей программы не подошел к концу. Буквально через пару секунд мы встретимся с вами в студии вновь, и у нас будет еще один гость. Не переключайтесь, оставайтесь вместе с нами.